Марас Хомич, за головной тренер Днепра. Демарас, ваше впечатление. Знаете, вот я горю эмоциями. И, и я, наверное, вот всю неделю, когда мы играли эту серию, говорил, вы, ребята, должны быть счастливы, сегодня счастливы и, и отдаваться до самого последнего, чтобы мы потом вышли и сказали, мы сделали все, и, и там выиграли или проиграли, но мы сделали все. Хочу их поздравить с победой, хочу поздравить очень многих людей. Очень много у нас в городе есть специалистов и которые, знаете, нам все время советовали, что делать и так далее. Есть спортивная школа баскетбольная, которые нам создали условия, когда у нас не было своего зала, чтобы мы могли играть и, и там и прогрессировать. Нам создавали условия для того, чтобы у нас было время для того, чтобы мы могли это все делать. Клуб делал все, чтобы плей-офф мы играли в новом зале. И я думаю, что очень много э, сделали наши болельщики. Хотя сегодня их было меньше, чем, э, чем ваших, но они в многие игры ездили с нами, они нам помогали в Кубке и в нашем зале они просто э, хорошо. И очень большое спасибо хотел бы сказать своему тренерскому коллективу, потому что... Без физподготовки, которую мы делали на протяжении всего года, мы не смогли бы выдержать такой натиск игры и не смогли бы дать отпор такой сильной командой. И мой помощник Павел Агапов, он сам играл в баскетбол, он понимает баскетбол и всегда своими советами меня иногда притормаживал, иногда заводил. И мы мы вообще были хороший коллектив, который достигли вот этой игры. Сама игра, я думаю, что очень трудно ее перевести сюда, рассказать. Ну, по сама серия, что 3-5 минутки мы играли. Чтобы мы играли 3-5 минутки, да, и все игры закончились 2-1 очко. Она показывает, что э, у нас э, полуфинал получился как финал. И обе команды достойного этого полуфинала. Владимир последняя комбинация стала решающей. Э, в тайм-ауте вы, возможно, рисовали схему. В ваших планах именно Загребов? Да. Это был третий вариант. Первый вариант был Станислав Еремин под, под щитом. Второй выходящий э, Ревзин. И третий, когда все разойдутся и не получат мяч, чтобы он получил мяч, сказал, получишь мяч и играй. Играй свободно. Может быть, знаете, когда даешь указания... Человеку он просто, знаете, как заряжается и без боязни, ну проиграть проиграть, и было так велено. И он, я думаю, что он сделал чудо. Он, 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 тренирует свои броски эти со средней дистанции часто, но у него единственное не хватает этой уверенности такой наглости, потому что но все-таки им надо еще пройти про все вот такие матчи, чтобы завестись и постоянно играть, например, как играет Анисимов. Анисимов, как играем против нас, он все время, посмотрите, все игры, он забил больше 20 очков и был самым результативным игрок. Премия будет? Не знаю, не знаю. За гребе. Премия? Сейчас дам один день отдыха и, и тренироваться. Может ли так получиться, что вот из-за такой феноменальной полуфинальной серии ребята где-то перегорят перед финальной серией. Все могут быть. Вы понимаете, что спорт такое дело, что мы настолько сейчас выложились, но я верю в ту работу, которую мы проделали в течение сезона. И нам не все игры удавались с «Химиком», но были игры, где мы упирались прилично. И я надеюсь, что финал будет достойным то же самое обоих команд. И мы постараемся сплотиться и, и играть, и дать отпор. Спасибо. Спасибо.